Друзья, ну что, всех еще раз приветствую себя на канале. Как я и говорил, я выложу факты проблем с Land Cruiser новым 250, по крайней мере, если речь идет про 2,4-литровый турбо в связке с гибридом, с электромоторами, то есть это гибридная версия. Я не говорю про чисто бензиновый турбо 2,4, я не говорю про 2,7 Атма, я не говорю про дизель 2,8, друзья. Это будет в основном посвящено тест-драйву, минимум слов, максимум информации. Я обязательно сделаю вставку по проблеме у человека, который недавно купил новый Land Cruiser. Вот, и сейчас сделаем большой тест-драйв, и буквально через пару минут после этого подведем итоги. Итак, друзья, на тест я взял тот же самый автомобиль в самой базовой комплектации Land Cruiser 1958, который я показывал вам до этого, на тряпочных сиденьях. Я не буду долго останавливаться на этом двигателе, точнее на этом автомобиле, друзья. Вот как выглядит эта машина. Шины Nitto. Это не базовая комплектация в плане шин, во всем остальном это базовая комплектация. То есть вот такой вот 1958 базовый с круглыми фарами, LED оптика полностью спереди, сзади, туманки, колеса у нас 18 265 на 65, двери у нас пороги полностью закрывают, тряпочный салон из такого материала типа велюр. Кстати, никогда не обращал внимания, надпись красивая, Land Cruiser, подогрев сидений, подогрев руля, цифровая приборка, небольшой экран мультимедийной системы. Зеркала не складываются, полностью механические регулировки кресел. Третья зона климата присутствует, но без подогревов. Тоже тряпочный салон. Два подстаканника в подлокотнике. Сам у нас салон черный. Нет шторок. И в этой комплектации у нас механический багажник. У нас нет электропривода крышки багажника. То есть вот такой вот у нас багажник. Высокий пол, потому что там батарея. Друзья, на этом я предлагаю заканчивать. Все остальное я вам скажу сейчас во время тест-драйва. Итак, друзья, я не знаю, фокус, конечно, слабенький, но, в общем, к чему я это все веду? Я вам показываю реально пост в группе Toyota Land Cruiser 2024 плюс Toyota Land Cruiser. У человека вот эта проблема. Обратите внимание, на полный экран выведу. Ему разобрали полностью низ двигателя, посмотрите. То есть смотрят, что происходит. Разобрали низ, сняли некоторые детали. Вот машина его новая. Вот он записывает звук. Звук похож на как будто бы на холодную у поршня идет как бы увеличенный зазор. И, соответственно, на непрогретую слышно постукивание поршня о стенку цилиндра. Он говорит, это происходит, вот я зачитываю дословно. Машина у дилера, дилер разобрал двигатель, неисправность в первом цилиндре и звук, неприятный звук на холодную, когда заводится машина на холодную. Проблема уходит, как только двигатель прогревается. Он проверил все машины у дилера, он потестил, у всех этих машин такой же звук. Так вот, он говорит, типа, ну, если бы мне показалось, дилер бы не разбирал двигатель. Дилер уже разобрал двигатель. То есть дилеру, механикам у дилера тоже показалось, что это звук довольно-таки странный, друзья. То есть здесь я ничего не придумал, и это вообще отдельно от той проблемы, когда машина сама по себе дерганая. То есть я говорю конкретно про проблемы этого Land Cruiser, который вот только-только появился недавно, уже пошел в продажу, и у людей уже такие проблемы. Обычно, чтобы дилер, например, тебе что-то сделал, тебе надо потестить, рассмотреть, услышать. Если механик не услышит, он никогда в жизни не возьмется. Если они взяли за это значит, что они смогли повторить эту проблему, и их действительно заинтересовала эта проблема. Так что, друзья, я ничего не придумываю. Еще раз, группа 2024 Toyota Land Cruiser. Ну что, друзья, 1958, базовая машина. Я вам уже показывал и рассказывал, поэтому в этом видео сосредоточимся на тест-драйве. Коробка у нас, точнее, режим езды вот спорт, нормал и эко. Мы в нормале находимся, чтобы вы не писали там грязь, снег, песок. Все, поехали. Коробка в нормале. Самая базовая машина 1958. Записываю видео после того, когда прочитал второй комментарий на моем канале под видео, где человек подтвердил, что потестил машину в Канаде, и тоже непонятно, вот с коробкой какая-то дерганность происходит. То есть я ничего не придумываю, друзья. Вы можете относиться к моим комментариям, к моему видео как хотите, но соль в том, что машина вот именно в гибридной модификации. Я не говорю про 2.7 бензин, я не говорю про 2.4 турбо обычный, не гибридный. Вот едешь, отпустил газ, нормально.
Вот все, уже разогнался, то есть 50-60 миль в час нормально. Особо вопросов нет. Машина мягенько проходит эти все неровности. Я здесь же ехал на Mazda 3 Turbo, помните видео мне недавно? Насколько у нее жестковатая была подвеска в этом плане, насколько здесь всеядная. То есть вот разогнался на новом крузаке, едешь, чуть-чуть поддаешь газку, вроде нормально. Вот эти приколы с подергиванием, они происходят именно на разгоне, друзья. Сейчас мы пойдем на разворот. Еще куча посторонних звуков от того, что это гибрид. Да, я, конечно, время для теста выбрал, как обычно, самое идеальное. Это фактически уже рабочка. Тормоза. Ну, тормоза такие вяленькие. Да, вот с коробкой какая-то фигня. То есть я тут все-таки больше склоняюсь к самой коробке. Здесь 8-ступенчатый автомат. Но он в одном корпусе с этим электромотором. То есть... Ох, как мы бодренько развернулись. Не, мощности хватает, крутящего хватает, вопросов нет. Но вот именно первые где-то 3-4 передачи на разгоне ты чувствуешь какую-то дерганность. И она абсолютно не от рамы, ни от чего. Она конкретно от коробки. То есть вот эта вот взаимосвязь, вот этот сэндвич, электромотор, коробка передач, настройки гибридные этой всей системы, они здесь как бы, ну, не самые лучшие, будем честны, будем откровенны. А так вот идем по ямам, по всему идеально. Вопросов нет. А даже мягче проходит, чем те пикапы, которые я тестил. GMC Sierra, например. Реально мягче. Вообще под себя я все подстроил. Вот если так смотреть, то салон, конечно, он далеко не такой премиальный, как в Lexus GX. То есть Lexus, он такой, в нем меньше дешевого пластика. Он какой-то, не знаю, более гармоничный по архитектуре вот всей этой панели. Плюс мы самой базы комплектации посмотреть на этот маленький экранчик. То есть, ну, честно, как бы, ну, Бомж Edition за 58 тысяч в базе. Вот, но здесь есть дополнительная резина у нас, нестандартная, Nitto шины. Подогрев сидений присутствует, подогрев руля, климат, выбор режимов езды. Можно включить Crawl Control, то есть круиз-контроль оффроудный. Блокировка центра, блокировка задка, повышенный, пониженный ряд. Кнопочки вот эти все такие хлипенькие, конечно. То есть ты как бы сидишь в машине, ты понимаешь, что по своей природе машина интересная, да? То есть классная, как заготовка. Вот как в прошлом видео буквально я недавно сказал, как заготовка для оффроуда. Отличный автомобиль. На него уже поставили и бампера железные с лебедкой и все остальное. То есть под оффроуд реально, кто-то писал, я не понимаю, как во Флориде можно оффроуд делать. Друзья, здесь много мест на самом деле, просто это надо знать. Я лично не знаю этих мест, но я смотрел видео, где ребята это делают. Вот, так что в любом штате это в принципе есть. Посадка интересная такая, в принципе, как и в предыдущих Land Cruiser'ах, причем разных серий, 200-х, и 150-х, и 250-х, как в этом случае. То есть видно ребра капота, посадка такая достаточно адекватная, ты не сидишь смещенным относительно руля. Вот эти сидушки, кстати, в базовой версии, да, которые похожи на махровый халат, по большому счету, они очень удобные, реально, поддержка боковая неплохая такая. Но машина внутри кажется игрушечной за счет того, что много вот таких вот пластиковых деталей, как бы не самого лучшего качества. По фактуре это, конечно, дико, жутко дешевый переработанный пластик. Вот, очень много всего пластикового здесь, да, то есть ты отдаешь почти 60 тысяч, ты получаешь хорошую заготовку по технике. Вот, я понимаю, что на канале есть люди, у которых и 4Runner, и все остальное, они очень любят Toyota. Я не говорю, что эта машина плохая, я просто говорю, что как бы цены вообще конские в последнее время. Старт-стоп. Вот мы сейчас едем на электрике, вот обратно включился движок. И опять это некомфортное вот это вот поддергивание на старте. Не, крутящий здесь, хоть отбавляй в этом плане. И очень комфортная, мягенькая машина. Она мне напоминает этот Subaru Forester, который я тестил.
супер мягко, супер мягко. Но опять-таки надо учитывать, что эти шины еще нестандартные. All-terrain резина. Посвистывание турбины слышно. Так, люк. Да, вообще без проблем. Ох, ничего себе, смотрите, офис шерифа купил новые полицейские тачки. Давайте посмотрим на ускорение. Тут небольшая горочка. Так, раз, два, три. Кстати, хочется сказать, вот под полным газом, а ну, ливневка. Отлично. Вот этот полицейский челленджер, видите? Какая у нас модная полиция. Офис шерифа закупает тачки такие, ну, не дешевые. Так вот, хочется сказать, под полным газом сейчас во время разгона это меньше чувствуется, вот эта вот дерганность вся. А ну, если сюда. А ну, как сейчас это все выглядит? Ой. Не, ну это прям уже интересно. Я не знаю, конечно, вывесить его здесь нереально. Да, ходы подвески здесь приличные. Давайте еще чуть дальше проеду. Оп. Поехали. Не, ну вот это его стихия, друзья, конечно. Тогда на асфальте, то, что я тестил, это, конечно, как первое знакомство неплохо, но вообще вот это его стихия. Ухабы какие-то, барханчики. Форраннер стоит. Ну, давайте посмотрим, куда я умудрился заехать. Не, ну это вообще ни о чем, это детский лепет, вы скажете, конечно. Но для меня это, знаете, такой неплохой опыт в любом случае. В принципе, он здесь проедет. Да, я думаю, аккуратненько можно проехать, но дальше я ехать не буду, друзья, сами понимаете. Эксперименты экспериментами, но лучше это делать на своем автомобиле, а не на дилерском. О, хорош. Так, едем обратно. Не, ну может, без проблем. Опять-таки, я не говорю, что это только Land Cruiser так может. Много какие автомобили могут такое сделать. Я могу и на кроссовере каком-нибудь. Главное, чтобы клиренс был более-менее адекватный. Ну что, друзья, вот такой вот Land Cruiser у нас. 24-й год. Ох, как хорошо. Мягенько. Ходы подвески радуют. Друзья, ну что, пора подводить итоги. Я знаю, очередное видео про Toyota, про Land Cruiser. Кто-то писал, куда скатился канал, только японцы, только Toyota. Друзья, не обращать внимания, точнее, мне надо, наверное, самому сказать, не обращать внимания на эти комментарии, но я не могу пройти мимо этих комментариев, потому что у меня на канале очень много автомобилей, помимо Toyota и Lexus. Ну да ладно, как бы каждый останется при своем мнении. Я считаю, у меня на канале достаточно разнообразный обзор автомобилей. Напишите, что вы думаете по этому поводу. Возвращаясь к Toyota, после тест-драйва, после всего, что только что увидели во время теста и обсуждения, я вам показал видео с Facebook группы, там, где человеку разобрали этот двигатель. Пока, кстати, я не знаю, чем это закончилось, надо проследить, я потом, если будут новости, я вам скажу. Мой вывод, он остался такой же. Кстати, спасибо тому человеку, который подтвердил, уже второй человек, который потестил в Канаде гибридную модификацию и говорит, да, есть подергивание, что-то не так с переключениями в коробке. Ну, ты отчетливо слышишь вот эти вот подергивания, и машина вся такая дерганая. Плюс вот эта проблема, которую он показал. В остальном, если ты уже разогнался, едешь, ты особо ничего не чувствуешь. В плане каких-то
стыков на дороге, ям каких-то, ливневок и тому подобное. Вообще ничего не чувствует. Машина супер мягкая, супер комфортная. Рулевое колесо абсолютно ватное, ты на нем ничего не чувствуешь, друзья. Мне кажется, это, скорее всего, плюс, если мы говорим про новый Land Cruiser Prado. Он же 250 серия, он же просто Land Cruiser здесь на американском рынке. Опять-таки, речь про 2.4-литровый турбо-гибрид. Друзья, надеюсь, вам обзор и тест понравился. Показал вам факты, показал вам еще раз, действительно, машина у нас подергивается. Привел комментарии и слова людей, которые отписались. Один из них написал почему-то под комментарием Lexus NX. В любом случае, большое спасибо. Второй под видео Toyota Land Cruiser белая машина, тогда, которая была на тесте. Это второе видео. Вот тоже написал, можете почитать. Я ничего не придумываю. Передаю как бы те эмоции, те ощущения, которые, точнее, пересказываю то, что люди ощутили. Поэтому, возможно, 2.8 дизель это лучшее предложение, допустим, и более надежно. Я, наверное, здесь с вами соглашусь. В остальном, это лично мое мнение, друзья, поэтому не привязывайтесь к этому. Надеюсь, у вас не будет каких-то негативных ассоциаций с этим видео. Я не пытаюсь как-то, не знаю, опорочить Toyota. Я абсолютно уважаю эту марку, вот, но стоит признать, что вот эксперименты с вот этим вот даунсайзингом, с новыми двигателями, особенно в купе с гибридами, они не всегда выливаются в хорошие положительные эмоции и в опыт эксплуатации этих самых автомобилей. Поэтому это, опять-таки, техника новая, надо подождать 2-3 годика, когда они все детские болячки и все эти проблемы уберут, обновят программное обеспечение и тому подобное, возможно, какие-то узлы и агрегаты, и дальше, я думаю, это будет нормальный проверенный вариант. Так что вот такое вот достаточно короткое видео, постарался уместить все. Друзья, обязательно подписывайтесь на канал, дальше больше. Всем хорошего дня и пока.